И самые ручки из кармана. Лево. Так, приготовились. Так, все. Заходите. Заходишь, поговорим, все. Ребята, давайте поздороваемся со всеми и скажем: Всем доброе утро! А сейчас мы с вами поздороваемся с природой. Здравствуй, солнце золотое! Здравствуй, небо голубое! Здравствуй, вольный ветерок! Здравствуй, маленький дубок! Все живем в одном краю, я вас всех приветствую! Ребята, тема нашего занятия – природа, наш дом. Скажите, пожалуйста, а что такое природа? Кто знает? Это жизнь, Это птицы, это животные, это город, это горы, это деревья, лес. тигр. Ну, сказали животные. А еще, ребята, вы сказали все правильно. Все, что окружает нас, Насекомые. все, что окружает нас, деревья, моря, горы, называется природой. Ну и, конечно, животные, дикие животные, да, ребята? Правильно. И сегодня мы с вами поговорим о природе. А сейчас потихонечку встанем, пойдем, сядем на стульчик, видите? Так, за Полиной все садимся. Сюда. Ну, смелее, смелее, сюда. Деточки больше, повыше кто. А на этот стульчик садимся. Так, давайте, садитесь, пожалуйста, садитесь. Ну, садитесь сюда, на этот стульчик. Садись на стульчик. Садитесь. Вот тут обойди, вот. Здесь обойди. Садитесь. Минечка, садись, пожалуйста, здесь. Егор, садись на стульчик. Садись. Есть? Садись. Так, еще одну скамеечку. Нам вот А, это ну, заняли. на лавочку. Дайте. Вот сюда вот садитесь. Молодцы. Так, тихо. Я давала домашнее задание Евы выучить стихотворение. Ева, пожалуйста, выйди и расскажи стихотворение. Есть на земле огромный дом под крышей голубой. Живут в нем птицы, дождь и гром, лес и морской прибой. Живут в нем птицы и цветы, веселый звон ручья. Живешь в том доме ты и все твои друзья. Куда б дороги не вели, всегда ты будешь в нем. Землею матушка родной зовется этот дом. Умница, молодец. Дом зовется, ребята, не только земля, но и ее природа, солнце, тепло, ягоды, животные, грибы. А сейчас мы с вами поиграем в игру, дидактическая игра «Назови времени года». Но сначала мы должны прослушать музыку Чайковского «Времена года». Вы внимательно слушайте и скажите, к какому времени года относится эта музыка. Так, ножки поставим. Весна. Музыка не началась, неужели вы такие умные? Послушайте внимательно. Послушайте чуть-чуть. Послушайте. На картинку посмотрите Смотрите на внимательно. картинку внимательно. Ручки на колени. Ушки слушай. Это поздно. Какое время года на видео показывают?
Весна. Правильно, ребята, это весна. А знаете ли вы, сколько у нас весенних месяцев? 13. 3 весенних месяца. А давайте мы с вами все вместе назовем их по порядку. Апрель, май. Май. А вот скажите, пожалуйста, а может впереди месяца весеннего наступить лето? Нет. А почему? Как вы думаете? Потому что все раскрывается. Потому что, ребята, в природе у нас все закономерно. Осень приходит после лета, а весна не может быть раньше зимы. И предлагаю вам сейчас еще со мной поиграть в такую игру. Глазки подняли на меня и все внимательно слушайте. Скажи слово со словом «весенний». Я называю небо какое? Весеннее. Надо говорить «весеннее небо». Небо какое? Весеннее небо. Молодцы. Ветер какой? Весенний ветер. Солнце какое? Весеннее солнце. Туча какая? Весенняя туча. Облака какие? Весенние облака. А цветы какие? Весенние цветы. А лес какой? Весенний лес. Погода какая? Весенняя погода. А утро какое? Весенняя. А настроение у вас какое? Весенняя. Весеннее. И сейчас, ребята, я предлагаю поиграть в игру «Где чей домик?». Я буду вас вызывать, вы будете подходить, называть, показывать домик, назовете и скажете, кто живет в этом домике. Идите, пожалуйста. Девочка, ты как много работаешь у меня. Показывай домик. Это что за домик? Чей домик? Как ты думаешь? Подойди, вот так вот. Домик, ты думаешь, медведь. Значит, как он называется? Медведь. Нет. Медведь в каком доме? Как называется? Берлога. Поможем. И ты говоришь, что в берлоге живет Медведь. медведь. А мы сейчас проверим. Посмотри. Неправильно. Ну ничего, мы с тобой еще подучимся. Неправильно. Ты сказал, что золотой. Правильно? Это берлога, просто не сбили кадр. Извини меня, пожалуйста, ты сказал правильно. Ты умница. Молодец. Ты молодец. Это немножко сбой произошел. Анечка, иди, покажи любой домик и говори. Так, показывай домик. Подожди, Анечка. Смотри внимательно. Как этот домик называется? А? Дупло, умница. И кто же там живет? Белка. Да, очень. Молодец, правильно. Девочка живет. Правильно, это домик для белочки. Ну, смелее, веселее. Вы что сегодня у меня? Так, иди. Любой домик показывай. Это домик муравьев. Так, кто там живет? Муравьи. Умница. Молодец. Так. Следующий, давай. Ленечка, иди. Смелее, смелее выходите, ребят. Давай, показывай. Бравы. Кто? Бравы. Бобры, совершенно. Умница. И как домик называется? Где они живут? А? Хатка называется. Повтори. Хатка. Молодец. Умница. Так. Ну, иди. Дашенька, иди, покажи. Я тебя послушаю. Вот у нас еще 2 домика осталось. Это что? Как этот домик называется? И кто там живет? Пчелы. Пчела. Пчелы. Ребят, давайте поможем. Давайте поможем, ребята. А как домик называется?
Громче. Молодец, садись. Так, ну а сейчас еще попробуй, Полиночка, иди последний домик, кто остался. Тихо. Тихо, мы слушаем Полину. Это? Кто там живет? Давайте посмотрим. Скворечник, правильно, правильно. Ну-ка, покажите нам. Не получается. Не получается? Ну, ты сказала правильно. Молодец. Молодец, Полина. Скворечник и живут там. Давайте поможем. Проходи. А сейчас к нам в гости кто-то пришел. Слушай, тихо. Ребята, гадайте мои загадки, узнаете, кто я. В этом городе живут, кто любит труд, жить, дружные жить, дети и родители. Кто засушит Украину, что упаштует твои, что за вместе поберут листами их зовут. Муравей. Угадали, кто это, ребята? В гости к нам пришел муравей, ребята. А кто сможет составить маленький такой рассказ про муравья? Алина, сможешь? Уберите ножички, хорошо, чтобы не мешать. Какой у нас муравей? Вот подойди к доске и посмотри. Вон они, наши муравьи. Какие они? Показывай. Муравей. Да. Составь рассказ. Муравей – это маленькое существо. Насекомые, да? Насекомое. Угу. Живут они как? Большими семьями, да? Живут они большими семьями. Муравей может нести. Давай ты, Полина, я же ты сама. Муравьи несут очень тяжелые вещи. Да, даже больше своего веса. Правильно? Молодец, хорошо. Садись, Полиночка. Достаточно с 2-3 предложений. Молодец. Жизнь муравьев интересная, ребята, и необычная. В сложных лабиринтах они очень легко могут находить себе выходы. А еще, ребята, самое интересное то, что муравьи очень послушные. Их воспитывают старшие муравьи. Они им показывают и учат их, как надо правильно питаться, чем сосать сок из тли. Высасывают сок они. Вот такие у нас муравьи. А сейчас мы с вами поиграем в дидактическую игру. Так, встали все, подошли ко мне. Делимся на 3 команды. Я вам даю конвертики. В них находится, сделайте круг, я все сама сделаю. В них находятся пазлы. Нам нужно собрать эти пазлы и наклеить на картину. Все. Так, вот у нас мы начали уже делать вот такую картину. Так, первая команда идет сюда. У кого? Так. Так, садитесь, ребята, все, работаем теперь на ровнике. Вы должны, вторая команда идет сюда. Так, все вместе. Достаем. Присоединяйтесь, ребят, присоединяйтесь. Обойдите с другой стороны. Егор, обходите с другой стороны. Побыстрее, да, Шаматина, обходите с другой стороны. Я даю вам клей. Натиск, нет, надо наклеить, ребята. Наклеим. Каждый клеит, пожалуйста, открываем и делаем лесную поляночку. Присоединяйтесь, что достали? Так, делаем поляночки. Клей цветочек. Промаш клеем.
нам промочь клеем. На, тебе уже готовый цветочек. Присоединяйся. Вот. Надежда Ивановна, перейди, пожалуйста. Что там Бери ребята клей, делают? промазывай. Смотри меня. Так, кто приклеил цветочек, можете садиться на стульчик. Кто приклеил цветочек? Мечка, у тебя есть чего? Эва, на тебе цветочек. Намажь клей. Володя, тебе цветок клей намажь. Мы уже заранее сделали цветочки, раскрасили все. Степа, у тебя есть. Так, Тима, на у тебя. Так, у всех есть. Замечательно. Ребята, кто приклеил свой цветочек, пожалуйста, на стульчик садитесь. Так, клейте, чтобы у нас получилась поляночка. Клей листочек. Ничего, учитель найдет. Ребята, пока вы будете клеить, я вам буду задавать вопросы, вы мне будете отвечать. Назовите самую главную часть цветка. Корень. Молодцы. А что идет после корня, ребята? Что идет после корня у цветка? Стебель, умница. Молодцы. А потом, что еще на цветочке есть? Мы уже сказали, надо слушать. Листочки, да? Листочки. Нет, мое твое. Спокойно. Ну, а потом уже цветочки, да? Так, сели, тишина. Я напоминаю, что Юлия свободна. Так, все сделали цветочки? Ну, давайте доделывайте, а потом мы сейчас... Так, сели все красиво, еще пока сидите. Так, тихо. Не забудьте клей закручивать, да, и закрывать, чтобы он не засохал. Так, все, поляночка получилась у нас, такой лук цветочный. Ну, клей. Давай, Так, садись скорее, давай. Так, сели? Так, а сейчас мы этот лужок придвинем в середину. Да? Кстати, спасибо. Вот такой у нас красивый лук получился. А мы, ребята, встанем все на зарядку. Ну-ка, сестра, ко мне быстрее. На зарядку. Так, лицом все сюда повернулись. Ева, начинай проводить зарядку. А лужок в середине. Вот так, встань. Вот так вот. Повернулись. Сюда лицо. Вот сюда лицо. Евочка, вот сюда. Иди. На, вот так. Веселее. Ну-ка. Второй. Дальше. Смелее зарядку делаем. Никто никому не толкает.
сейчас у нас будет зарядка для ума. Так, сели. Внимательно слушайте. Я задаю вопросы, и взрослые дети отвечают все вместе. В какое время года чаще всего бывает гроза? Летом. Молодцы. Взрослые, подключаемся. Кто спит вниз головой? Дети, вы молодцы у меня. Когда заяц бывает серым? Молодцы. Какого цвета листья на деревьях зимой? Почему? Молодцы. В какое время года мы собираем землянику? Молодцы. Так, слушаем дальше. Какую птицу называют лесным барабанщиком? А какие грибы растут на пнях? Мама, скажите нам. Молодцы, мамы тоже знают. Ну, конечно, опята. А что ест зимой жаба? А почему? Ну, молодцы. Кто, это для мам очень сложный вопрос будет, кто трижды меняет свое обличие? Бабушка. Молодец. Насекомых, птиц, гусеница, кокон и бабочка. Молодцы. Ну и последний вопрос. Что станет зеленым мячиком, если он упадет в желтое море? Ничего. Молодец, и это мамочка умница. Молодцы. Молодцы. Ну а сейчас, ребята, мы отдохнем немножко и посмотрим ролик «Наша семья». Все глазки подняли, внимательно смотрим. Ребята, смотрим. Потому что, ребята, природа твой друг. Ее надо обязательно беречь. Ломать Ломать ветки можно? ветки тоже нельзя, ребята, в лесу. Но это сейчас попозже лучше расскажешь. Разорять гнезда можно? Ни в коем случае, да, нельзя? Нужно лес беречь. Нужно? Да. Обязательно надо беречь лес. Музыка сейчас подожди. Здравствуйте, ребята! Вы меня узнали? Я лесовичок. Пришел вам рассказать, как правильно вести себя в лесу. Если в лес пришел гулять, свежим воздухом дышать, бегать, прыгать и играть, только чего не забывать, что в лесу нельзя шуметь, даже очень громко петь. Испугаются зверюшки, бегут с лесной опушки, ветки дуба не ломать, никогда не забывать, муж островки убирать, зря цветы не надо рвать, из рогатки не стрелять, ты пришел не убивать.
сюда пусть летают, но кому они мешают? Здесь не нужно их ловить, топать, хлопать, палкой бить. Ты в лесу идешь, только гонь. Здесь хозяин, дуб и лось, их покой побереги, ведь они на мне враги. А сейчас, ребята, я вам покажу экологические знаки. Что они обозначают, вы мне расскажете. Что этот знак обозначает? Нельзя загрязнять водоемы. А этот знак Нельзя благословить. А этот знак что? Нельзя зажигать костер. А этот знак что означает? Нельзя зажигать воздух. Ну, Павлочка, ты доставай. А этот знак что означает? Нельзя звать цветы. А этот знак что означает? Нельзя мусорить. А этот знак что означает? Нельзя ломать ветки. А этот знак... Нельзя трогать животных. Нельзя гладить и нельзя беспокоить животных лесных, ребята. Ну и последний знак экологический. Нельзя воробейники. Нельзя трогать воробейники. Нельзя разорять и трогать муравейника. Помните, ребят, что я вам сегодня рассказала. А теперь мне пора в лес, там ждут меня мои зверюшки. Все, пока, Лизавета. В лес, Саша. Пойдем в лес, ходим с тобой. Так, запомнили, ребята, что лесовик вам сегодня сказал? А вот сейчас мы послушаем стихотворение, нам расскажет Вовочка. Иди, расскажи. Ну, бывает еще так, ребята, что природу... Ну а теперь о самом важном. Взглянуть на нашу землю страшно. Вода утнет с каждым днем, а воздух сколько грязи в нем. Когда ты чистый, голубой, теперь он грязный и больной. Погибнуть будет все живое. Земля, что сделали с тобой? Пусть знак беды у нас отметит больные точки на планете. Ребята, очень жаль, но действительно у нас есть больные точки на планете. У нас вырубают леса, загрязняют озера, реки, моря. Этого делать нельзя, разоряют гнезда. Природу надо, ребята, любить и беречь. В природе все взаимосвязано. И чтобы хорошо все у нас было, нам надо, ребята, что делать? Оберегать природу, животных, да? Ну вот к концу подходит наша встреча. Я хочу узнать, что вы нового узнали, дети, скажите мне. Вы что Надо вести себя в лесу. Как надо вести себя в лесу? Правильно, молодцы. А что больше вам... Надо любить и беречь природу. Умница. А что вам больше всего понравилось на занятии, скажите мне? Молодец, Анечке все понравилось. Молодцы. Молодцы. Занятие наше закончено. Я хочу вам сказать большое спасибо. Вы все, дети, молодцы. Вы все у меня знаете. У нас было такое долгое занятие по окружающему миру. Так, теперь смотрите своим интересом, ребята. Если